Костя, я правда иногда не понимаю. Нет, я не иногда, я очень уже часто не понимаю. Що ти маєш Наш наступний герой хвилюється більше за інших, адже він не був на попередньому прослуховуванні. Саян Дашанімаєв потрапив на кастинг завдяки інтернету. Він надіслав заявку на сторінку серіаліті Хочу до меладзе, оскільки живе за 5,5 тисяч кілометрів від місця проведення кастингу. Всім привіт! Меня зовут Саян. Потрапити на сцену через інтернет для Саяна виявилося нескладно. Він зачарував всіх своєю харизмою. Привіт, Саян. Привіт. Знаю, що ти із Улан-Уде, правильно? Да, я із в данное время живу в Улан-Удэ, но в детстве я провел на Атаре. Атар – это, это отдельный дом, который стоит в степи. В детстве, когда я пас овец, я пел. И это было очень весело. Мы были, жили свободно очень. Мы валялись в грязи, играли, э, пасли овец, купались. Все. Но это было очень круто. Но это очень далеко отсюда. Как ты добирался? Прилетел на самолете. Прямо, можно сказать, сейчас с аэропорта. Дорого билет стоит? Ну, нормально так. У тебя были эти деньги? Нет, просто взял кредит и молча уехал. Ты хочешь к Меладзе? Да, я очень сильно хочу. А, иди и рви рычаг. He I still crazy or about to because I'll have love along if you know what happiness is to you. Oh, yeah, love along if you feel like that. Это Саян Дашанимаев. 25 лет. Ты приехал к нам из Улан удэ Да, да, я приехал из Солнечной Гуряти. Практически мгновенно сцена начала крутиться. Знаешь почему? Потому что наши мужчины решили, что у тебя безупречный вокал. И мгновенно рванули рычаги. Песня, которую ты исполнял, но она находит моментальный резонанс в моем сердце, в моих ушах. Я не знаю, насколько твое место в бойсбенде. На, на эту тему есть у меня некоторый скепсис. Я не могу сказать, что полностью вот сто процентов картинка э, голос, картинка и вот все вместе сходится. Но просто вот э, за песню уважу, хоть тебя у тебя отличный вкус. Пресняков, Володя, что ты думаешь о вокале? Было клево, там были такие нотки, потом вибрация э, хорошая, такая правильная. Видимо, она от природы, да? Вы же не учились? Нет, я не, я не учился. Э, за это вам спасибо, потому что это природная тема такая. Значит, у вас скажу, что. Есть один маленький, но очень важный нюанс для Меладзе. Почему-то девушки остались, как ни странно, прозвучит это слово равнодушными. Наверное, я скажу от всех девочек, поскольку никто не проголосовал, мы э, не видим вас в самой группе. Седокова Аня скромно потупил обзор. Просто это, ну вы просто немного не мой типаж. Да, есть безусловный талант, безусловный голос, безусловно все. У меня ничего даже не не искорки малень. Что касается лично меня, то, то прекрасный юноша, но нет такой харизматической какой-то мужественности. Меня не впечатлило, извините. А теперь слушай внимательно. Вердикт Константина Меладзе. Вы знаете, тут уже выработался такой принцип, и он совершенно естественен, что если не голосуют вообще либо девушки, либо парни, мы такого человека не берем. Поэтому не обессудьте. Как говорится. Не обессудьте девушки, но он проходит во второй тур. Огромное. Собирался домой лететь, а это не получится. Я не ожидала, ты не ожидал, скажи. Не знаю, я никогда не был на такой большой сцене, и вот эти софиты, все у меня как-то, не знаю, я как, как олень перед фарой, мне качество, да. Поздравляю с тем, что ты вошел во второй тур. Спасибо. Неформатный формат. Так охрестив себя сам Саян. Его перемога додала сил іншим конкурсантам.